Всем огромный привет! Меня зовут Жанна и добро пожаловать на мой канал. Сегодня у нас будет, я всегда говорю так, но я считаю, что это все-таки очень интересная тема, которую я вам сегодня предложу. То есть у нас в ролике будет три подтемы. Значит, первая называется это «Море гудит». Второй у нас подтема это трюк с шапкой. И третье это подлость от мужчин. То есть у нас будут маленькие подтемы. И чтобы долго не тянуть, я начну. Первое. Море гудит. Знаете, у нас неделю назад пошел тут очень такой шторм. Было дня 3-4 дождик лил. Знаете, не то, что он был такой сильный, но просто монотонный. И это очень долго, сыро, неприятно. Здесь сразу так становится прохладно, влажно. Ну, понимаете, возле моря, да. И одновременно вот как-то так, потом очень усилился ветер, начался прямо шторм такой. Но это еще не самый сильный, я здесь видела один очень сильный шторм в 2016 году. Начался очень сильный шторм, ветер, дождь. И я вам, знаете, я сейчас просто поговорю и пущу вам кадры такие настоящие, которые я сняла, реальные. То есть то, что на улице в это время творилось. Вы увидите, как вот там порывы ветра были. Все, я вас только очень прошу, вы, пожалуйста, посмотрите, потому что вам будет интересно. То есть, вот когда вы рядом с морем находитесь, когда у вас прямо, знаете, квартира рядом с морем, вот какие ощущения, да, это вызывает. То есть, вы выходите на балкон, вот это смотрите. А второе, я, знаете, в такой тишине полностью засняла шторм из окна, вот как из окна холла. У нас просто немножко там такое, ну, потому что балкон там можно немножко в сторону отойти, а из окна не очень, потому что у нас дом с поворотом, и у меня нет такого прямого выхода на море, частично видно. И очень тихо, если у вас будет терпение, я просто, это тихо, там ни звуков, ничего нет, в каком плане. Я старалась не разговаривать, чтобы там холодильник не работал в это время, ничто не гудело. И вы услышите, как море вот так вот воет. Оно не то, что воет, оно грохочет. То есть это такой, знаете, какой-то такой шум. Вот так море разговаривает или гудит. У нас еще, знаете, здесь вот именно в этом месте, вот в этой Бургасском заливе, он большой. Там есть, видимо, плиты, когда вот это тектоническое было движение плит, да, когда, наверное, говорят же, что раньше здесь было такой небольшой водоем, было какое-то пресное вроде озера, ну, это если историю Черного моря посмотреть. Потом были вот эти тектонические сдвиги плит, да, когда земля еще формировалась, там несколько, может быть, десятков миллионов лет назад, или, может, миллиардов. Об этом можно точно почитать в интернете, как говорится, Google вам в помощь. Вот, и произошла, в общем-то, какая-то трещина, и образовалось такое большое озеро или море, как его сейчас называют, Черное море, с соленой водой. И вы просто, и вот эти здесь просто, знаете, такое дно, видно, что не очень глубокое, потому что, наверное, эти плиты там приподнимались как-то. И, видимо, море, когда идет с определенной скоростью, знаете, такой гудеж. И вот если вы сделаете такую прекрасную, как бы, такое прекрасное свое наблюдение, то есть постарайтесь это послушать, я вам специально пущу, то вы услышите реально, когда сидишь дома, какой гудеж. Немножко жутковато, но это, мне кажется, очень интересно. Это вот не то, что ураган, а именно так. Вот, и дальше продолжим. Что я хотела сказать, это мой трюк с шапкой. Хотела вам рассказать. Смотрите, девочки, у меня возникла такая ситуация. Я много вещей, так как мы в процессе раздела имущества, там бла-бла-бла, да, я некоторые вещи свои отправила в Россию, и потом просто я по определенным, как сказать, обстоятельствам своим думала, что я уеду намного раньше в Россию. Но тут меня определенные дела, пока здесь нахожусь.
И у меня, я заметила, что у меня ни шапки, ничего нет. И чтобы знать, вот то, что у меня шапок вообще дофига, я извиняюсь за такое выражение, там шапок, наверное, 15 всяких разных вязаных. Я думаю, ну что я буду постоянно вот деньги тратить, покупать их и так много. Я пошла вчера вообще, ну там в Бургас поехала, купила вот такую черную шапку. Она, как знаете, шапка Бини. Абсолютно простой магазин в Вайкике, мне очень нравится. Я там давно покупаю. Кстати, вот у меня водолазка прекрасная, мужскую водолазку я себе купила. Видите, какой красивый цвет. Цвет у нее такой глубокий, вишнево-коричневый цвет. Мне очень нравится. Видите, у меня помада такая. Мне такой цвет идет. И вот мне очень нравится. Я, кстати, померила шапки светлые. Мне не очень они как-то идут. Не знаю. Я смотрела. И вот купила такую шапку. И предлагаю вам, в общем, такой. Я сейчас свой хвостик, как сказать, разделаю. У меня просто вот волосы, да, как распущенные, сниму сережки. И понимаете, вот смотрите, в чем проблема. Когда вот эта шапка, видите, она вихляется, то есть как сопля, я извиняюсь за выражение. Шов у нас, ну, шапка Бини, да. Когда вот так вот одеваю, смотрите, получается, что попало. То есть вот это как бы в возрасте уже носить, ну, это вообще не то, не сё. И я, знаете, какую, ну, я знаю, что многие женщины делают трюк, может быть, кто-то подзабыл. Еще повторю, у меня есть старая шапка, которую я из России привозила. Видите, она такая классная, внутри там тоже такая теплая ткань подкладочная. И это здесь состав, даже вот есть здесь бирка, могу показать, здесь 70% шерсть и 30 полиэстер. Опять же, видите, такой цвет не популярный, потому что, ну, я там тоже кое-какие вещи такого цвета отправила. Если я такую шапку одену, мне, в принципе, видите, хорошо в этом цвете. Но эта шапочка немножко мелковатая, то есть ее можно и отдельно носить, если какая-то одежда подходящая. Она очень теплая, мне очень нравится. Она, видите, вывязана очень красиво. Но мне нравится также черный цвет, потому что я себе купила... У меня куртка такая из искусственной кожи, как, знаете, куртка пилота. И я себе, под нее очень черная шапка подходит. Так вот, мы делаем такой трюк. У нас, видите, здесь уже как бы зафиксирован вот этот подгиб. Видите, вот там. Ну, если мы вот так сделаем, вот. Здесь как бы все зафиксировано. И мы просто состыковываем две шапки. Берем у нас, чтобы был шов, швы совпадали в этой шапке и в этой. Шов сзади, знаете, одну в другую помещаем вот так. И... трюк такой, мне очень нравится. И видите, вот она вихлялась, и сейчас смотрите, она какая стала. Прям толстенькая шапка, классная. И так вот берем и одеваем. Вот видите, я ставила одну шапку в другую. И сейчас вот так вот берем, видите, там шапка другая. Берем, вот так вот одеваем. И видите, черная шапка, она совсем стала по-другому. То есть нет вот этого вихляния здесь. Вы знаете, она как шапка гномика. Ну, это вообще по-дурацки смотрится. И вот она стала такая полноценная, классная шапка. Видите? То есть мало того, что у нее стала очень красивая форма. Вот я вам сейчас покажу. Видите, как хорошо смотрится все. То есть мало того, что у нее форма стала приличная, нормально, она еще стала теплая. Видите? То есть можно волосы там убрать назад. То есть вот так, видите? Вот, пожалуйста, вот я вам показала трюк шапкой. То есть у вас здесь две шапки, вы выглядите прекрасно, вам тепло, вам хорошо, форма хорошая получилась, то есть очень хорошо с этой курточкой смотрится. И вот такие вот дела. Так смотрится замечательно. Сниму, видите, сразу волосы начинают очень сильно магнититься. Я свою, видите, прекрасно свою прическу распустила. Вот я и хотела сказать, что... вот так вот трюки, шапки с таким трюком хорошо получилось. Я хотела осветить, который мы не осветили. Я вам рассказала про море гудит, про трюк шапкой. И последнее это подлость мужчин. Сейчас, девочки, очень приобрело, такая мода пошла. Знаете, почему меня так это разволновало тоже? Потому что это было и есть. Мужчины сейчас стали о расставании своим женам говорить, или женщинам, там неважно, подругам, начали говорить по телефону. То есть это набирает такие обороты. Меня особенно это задело, потому что в моей семье было так же. То есть тот человек, если так можно сказать, с которым я раньше жила, он это как раз очень подло сделал, когда я находилась в России для того, чтобы посетить могилу моей мамы, которая ушла, потому что у меня проводить ее не получилось в год ее ухода.
То есть человек специально выждал момент и сообщил мне о разводе по телефону. То есть он позвонил, сказал, сначала там жался, мялся, потом сказал: ой, ты знаешь, я тебе хотела одну новость сказать. Я решил с тобой развестись. То есть, понимаете, это не раньше, не позже. То есть не тогда, когда мы были вместе. Он меня там отправил, там, съезди, Жанна, там надо навестить могилу твоей мамы, бла-бла-бла. Я еще думаю, какой у меня муж все-таки, ну, понимающий, заботливый, что он об уходе моей мамы не забыл, что все-таки мамы уже нет. А оказалось совсем нет. То есть, я вот этих, со своей подругой это было все согласовано, понятно, потому что когда мне позвонили, мне потом сказали, что ты давай там решай, что и как мы будем, раздел имущества, там понятно, мне сразу там определенные требования выдвинулись, там, что я должна отдать, что я вообще должна, что и как, бла-бла-бла. Это, знаете, без комментариев. А второе, что у меня, в общем, у нас такое, да, то есть вы можете, ваш там, допустим, муж или друг или кто там находится в Европе, вы где-то находитесь в России, в Сибири, и вам за несколько тысяч километров, то есть глаза в глаза, наверное, смотреть не хочется, понимаете, жалко же свою шкуру. Вдруг женщина в порыве вам там что-то обидное скажет, да, или еще что-то. Надо же сказать так, чтобы не видеть человека. Подлянка, в общем, такая. А второе, что меня вот побудило тоже эту тему осветить, просто очень много сейчас комментариев идет. И, это казалось так незначительно, но просто неприятно. Есть какой-то там певец, Тимур Родригес, что ли. У меня и раньше он вызывал такие, знаете, неприятные какие-то впечатления. Столько помпезности, вот этого пендрежа, какие-то, знаете, такие движения. Вот такое желание взять такую, знаете, палку или еще что-нибудь, подойти сзади по заднице, когда, чтобы человек пришел в себя. И вообще, в принципе, очень неприятно смотреть, когда именно мужчина, если, конечно, он мужчина, когда он дергается непрестанно, знаете, там понты какие-то, вот эти закидоны, там закатывание глаз, вылупка, вот эти глаза свои вот так вот вылупит. Для мужчины это вообще, мне кажется, ужасный жест какой-то, просто хочется, знаете, двинуть, пнуть такого человека, чтобы, для мужчины это непристойно так себя вести, вот эти эмоции, дрыгаться. Но у нас, видимо, мужчины уже, не знаю, в кого превратились. Хочу подчеркнуть, я не про всех так думаю, есть очень хорошие, порядочные мужчины. Так вот. И просто в пабликах везде, что вот как он тоже свою жену бросил по телефону. У него там еще 2 детей маленьких, все. И он позвонил, вот сидит с какой-то со своей там этой сдой. Я не буду полностью говорить, то есть я первый слог пи опускаю, а называю вот эти сда, значит, какая-то сидит рядом с ним, и вот там кривляются, там они что-то там это, и он говорит, вот наконец-то я там женщину встретил. Понимаете, у нас очень интересно, да, у нас вот год семьи в России идет, мне просто интересно, хочется тоже чинушам вопрос такой задать, а что у нас, если... Это нормально вообще, когда человек может просто так из семьи уйти, бросить детей? У нас типа одна семья, скажем так, уничтожается, да, когда вот мужик может себе такое позволить, а другая семья, то есть какой-то там молодой девицы, которая моложе, вроде как формируется новая семья. Где вообще гарантия, что эта семья состоится, что у нас сформируется, что эти люди друг другу не повытыкают зеньки и не разбегутся, скажем, там, через полгода или еще что-то, не подерутся или еще что-то. Вот мне интересно. И почему это так все как бы мимо проходит? А почему за это не судят? Почему за это не наказывают? И еще второе, а почему дозволительно каналам, которые вот там какое-то интервью ведут, да, что-то там рассказывают, как можно вообще вот сидеть в открытую как бы и говорить об этом? Это же, понимаете, в чем здесь проблема, что когда такие люди публичные дают интервью и вот это все расписываются, то есть вылупают глаза, сидит от горшка 2 вершка, вот такая головка, такая шляпа, кривляется, как непотребно мужчина у нас, если это мужчина, конечно, так ведет себя. А почему вот это позволительно такие интервью в широкий прокат давать, где мужчина так сидит и ведет себя, а другие смотрят такие же, или вот там подрастающее поколение, и потом понимают, что это вполне себе даже прилично. То есть, если бы это было где-то на Западе, там никто даже так не посмеет сказать, потому что там права женщин вообще-то защищаются, такой человек будет не рукопожатный. А у нас может какую-то девицу приводить, там, показывать ее, кто она такая. Вот где мать семейства, то есть мать семейства пошла вон, да, а какой-то там девица, кто она, не пойми кто, зовут никак, что она там, актриса какая-то, или еще что-то. Какая, в принципе, разница? Почему у нас в обществе, допустим, это процветает, если у нас год семьи? Как это вообще может быть допустимо? И вообще,
вообще, как допустимо, если есть мужчины, если они еще есть? Скажите мне, как вы допускаете с той женщиной, с которой вы спали, ели, скидывали ей там свой негатив всякий разный. Эта женщина рожает вам детей, воспитывает, она тоже работает. У нас вообще такое ужасное потребительское отношение к женщинам. То есть у нас, и не только здесь, и в Болгарии то же самое. Ну, муж тоже, ну, то, что он просто болгарин, он тоже себе позволил это сделать. И там еще тоже СДА, которая вот его поддерживает, я уже рассказывала, вот эти все, которые ходят, скутся, вешаются на мужиков, которые понаехали сюда в Болгарию тоже. Тем же самым занимаются. И вот если у нас как бы год семьи, почему у нас это пропагандируется, почему у нас свободно пропагандируется развал семей? То есть можно сидеть и в наглую хвастать, что я вот позвонил своей жене и сказал, что она меня больше не устраивает вообще, а что у нас теперь уже нельзя это по-человечески как-то сказать, почему этим надо хвастаться, почему это нужно в СМИ показывать, почему это никак не пресекаться. Вот у меня тоже вопрос. Напишите, девочки, свои комментарии, мальчики, девочки, вот что вы думаете по этому поводу, как вы относитесь к тому, вот я пережила это, то есть я поехала как бы, ну, то, что у меня мама ушла, и я не успела попасть на определенную ритуальную, ну, когда человека, скажем так, предают земле, он уходит из этой жизни, я по каким-то обстоятельствам не смогла попасть, да, поехала, и мой так называемый, ну, вот этот человек, с которым я жила, тоже себе позволил такое, то есть позвонить по телефону и сказать не в глаза, а по телефону: я с тобой расстаюсь, Лиса тебе сама ты будешь делать. Да, ну он, конечно, так не говорит, это я так просто утрирую, так и здесь. Я ей позвонила, сказала: ладно, там у нас частная жизнь, это тоже, конечно, те, кто в этом виноват, кто там за кулисами, я считаю, что Господь или высшие силы, они все сделают. То есть, когда вы уничтожаете человека, говорите ему вот такие вещи, да, выводите его на трудные жизненные обстоятельства, вы за все. И те, которые подстрекают, и те, которые это делают, Господь и высшие силы вас всех накажут. А я сейчас про другое хочу сказать. Почему в открытую, то есть у нас так называемые инфлюенсеры, вот эти интервьюеры так называемые, вот это все снимают и выкладывают в свободном доступе. Еще сидят, слезки льют, надо же, какой-то там певец, не пойми какой, да, и вот это вот, потому что это пропаганда, да, то есть у нас можно в открытую показывать и пропагандировать то, что, оказывается, можно свою жену, супругу просто так взять и бросить по телефону, ничего не объясняя. Другие слушают и делают точно так же. Напишите свои комментарии, девочки. Девочки, мальчики, что вы думаете по этому поводу? А я, как всегда, желаю вам всего самого наилучшего, самого прекрасного. Спасибо, что зашли на мой канал, были со мной. Следующие мои ролики будут уже посвящены уходу за волосами, где я конкретно расскажу вам причины. То, что я сама экспериментальным образом выяснила именно на своих волосах, что является главной причиной потери волос и как начать их стопроцентно восстанавливать, я вам обязательно расскажу. Даже завтра я уже выпущу свое видео и обязательно где-то в 5 часов по московскому времени выпущу это видео. И вы можете посмотреть, у нас как бы 2 видео сразу выйдут. А я желаю вам всего самого наилучшего, будьте живы, здоровы, и я за то, чтобы поменьше людей, которые бы говорили о разводе по телефону было, а лучше бы этого вообще не было. И желаю всем честным, прекрасным людям, желаю всем добра, всего самого прекрасного. Всем пока-пока и до следующих видео.